Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, мы ў жывым эфіры, і гэта незвычайны эфір, а стартапніца, сумесны праект нашай станцыі і сайта bel.biz, прадзёрскіх беларускіх прадпрымальнікаў і інвестараў, якія укладаюць у іх свае грошы. Юлія, няхай у студыі рэдактарка bel.biz, і тут мы зноў як бы пашыраем межы, таму што прадпрымальнікамі і інвестарамі ўсё ж такі ролі ў гэтай ралевой гульні пад назвай экасістэма стартаперства не сканчаюцца. Сёння у нас у гасцях бізнес-анёл і ментар Юлія Кавецкая. Прывітанне, Юлія. Добрый день. Ментара у нас, здаецца, яшчэ не было тут. Ну, Антон был, Куличкин. Быў ментар. Але я ўжо забыў пра гэта і не заважыў. Магчыма. Юлія, хто такія ментары? Як вы для себя это вызначаете? Это люди, которые обладают какой-то компетенцией, профессиональными, каким-то уже опытом профессиональным, либо в бизнесе, которые могут и хотят, у которых огромное есть желание этим делиться с начинающими стартаперами. То гаворка про экспертизу. Мне здавалася, што ментар — это нехта, хто вот яшчэ і падцягвае крыху. Я не маю рацыі, да? То бок падпіхвае, кажа, ну рабі, давай. То бок настаўнік такі, ну, седы чалавек, сівы, да, які кажа, рабі это, і тады будзе поспех. Ну, не обязательно седой, но да, человек, который, как я уже сказала, обладает определенной экспертизой в своем направлении и готов этим делиться, помогать. Возможно, это же менторство не только там какие-то подсказки, но где-то и конкретными действиями, или где-то свести какие-то контакты, то есть подсказать новое направление, где развиваться, либо конкретно с кем-то познакомить для того, чтобы вот этот стартап либо новое направление развивал, либо развивался в том, что делает. Мог подказать гэта новый напрамак. Там добра. Да. Я разумею, что як удзельнічае вось у бізнес-мадэлі стартапа, напрыклад, інвестар. А вось ментар, ён это робіць без нейкіх заключэння кантрактаў, без атрымання нейкіх акцый, апцыёнаў, далей там, да? Вось як з гэтага гледзяча гэтая праца выглядае? Яна бескарысная? Ну да, то есть это... Менторство, оно и есть менторство, да, то есть помощь какая-то, какие-то подсказки. То есть это то, что ты делаешь на добровольных началах. Может быть и так в стартап-отношениях, когда, например, ты говоришь, что я тебе могу помочь, там, вот здесь такие-то контакты, или у меня возможность есть вывести тебя на вот такой-то рынок, но я за это хочу определенную долю в твоей компании. Так тоже может быть. Но это я не знаю, насколько это уже менторство, это уже скорее просто деловые отношения. А ты со сколькими сейчас стартапами работаешь, и вот, в принципе, чем ты можешь им помочь? То есть каким стартапам вот нужно обязательно искать встречи с тобой? Любым стартапам, которым необходима помощь, возможно, в вопросах финансирования, привлечения финансирования, возможно, проработать с новыми либо действующими рынками, с бизнес-планами, то есть посмотреть, структурировать потоки, которые есть, либо которые планируются. То есть вот в этом всем могу подсказать, либо если я сама в чем-то не могу подсказать, у меня очень много коллег, друзей, знакомых, которым могу направить, это тоже помощь. То есть сама я не могу во всех сферах разбираться и обо всем знать, но у меня очень много коллег-друзей в нашем сообществе, стартап-сообществе, которые могут тоже быть полезными. Все ж таки колькасць мы так и не пачулі. І якія гэта проекты? Да, на самом деле количество, постоянно меняется, то есть это же не какая-то такая константа, то есть постоянная величина, поэтому постоянно с кем-то работаем, І гэта таксама адрозненне, правильно, у іншых пазіцый, такіх як бізнес-анёл, там, інвестар ад пазіцыі ментара. Яны ўсё ж такі нейкім чынам замацоўваюць свой удзел у тым ці іншым праекце і нейкі працяглы
тэрмін, а у вас атрымліваецца ўсё мяняецца неяк больш хутка, да? Можа быць, колькі часу вы аддаеце аднаму праекту, колькі вы лічыце нармальным? На якім этапе вы бачыце, што вот вас не разумеюць і там вы не патрэбныя, я не ведаю, гэтаму проекту? Ну, менторство — это такое дело, которое ты не будешь себя навязывать. Если ты не нужен или твои советы не нужны, ты видишь то, что в этом нет необходимости, то понятно. То есть ты просто не работаешь. Потому что, как мы уже с самого начала сказали, что это на добровольных началах, и поэтому, то есть, если нужна моя экспертиза, нужна моя помощь, пожалуйста, я готова открыто. Нет, ну, навязывать тоже нет необходимости. Но кроме того, что я ментор, я же еще уже, мы же сказали, бизнес-ангел. Вот, и поэтому есть проекты, в которые непосредственно инвестирование идет. И там не обязательно, то есть не всегда так случается, что ты можешь этому проекту быть ментором, да, или там в чем-то помогать. Ты понимаешь, что это перспективный проект, входишь своими деньгами, рискуешь, но, например, то есть ментором для этого проекта ты просто не являешься. Ты понимаешь, что ты там поучаствовал своими деньгами, и когда случится экзит, ты заработаешь на этом. А есть проекты, где вы и ментор, и бизнес-анёл, ну и инвестор? Есть такие проекты, где я очень близка и являюсь соучредителем, кофаундером, и являюсь таким помощником, подсказчиком в этом проекте. То бок, ну вот, да, дзве ролі, а называць іх усе нельга. Вот для мяне дзіўна, што 7 хвілін мы ў эфіры не прагучала ніводнай назвы, ніводнага праекта. Вот, давайте расскажем. Магчыма, это я не ведаю, камерцыйная таямніца, нельга іх называць, да? Але мне здалося, што наадварот стартап. Там... Ну, иногда, на самом деле, и есть такая позиция, да, что не надо пока называть. Про проект «Лан-паспорт» хотелось бы сказать, потому что, на самом деле, это тот проект, про который мы везде, который называем. Это был первый проект, который профинансирован был, проинвестирован бизнес-ангелами в рамках вот нашего общественного объединения бизнес-ангелов Angels Band. И вот в этом проекте я сама лично тоже поучаствовала уже именно как бизнес-ангел, как инвестор. Это проект в области в медицине, медтех стартап, и который на сегодняшний день удачно развивается, и мы на него очень большие надежды. Ну, давайте уже в двух словах, тогда что за проект, чым ён, какие проблемы вырашае? Он решает проблемы, то есть это такая отличная идея и отличное решение для того, чтобы определить болезни легких. Это легкое устройство в применении, то есть каждая там мама, каждый любой там взрослый человек сможет с помощью мобильного телефона лучше, чем это бы сделал любой другой доктор, определить какие-то хрипы или какая-то болезнь на сегодняшний день, которая есть с легкими. Вот это очень перспективное направление, которое решает очень важную задачу. Мне, как маме, самой интересно, когда же все-таки этот стартап заработает. Ну, то есть на сегодняшний день уже сделано очень много, и мы видим то, что в ближайшее время он должен выстрелить. Я хочу немножечко добавить, потому что я некоторое время назад общалась с этим представителем стартапа, Лена Бенецкая, кофаундер, и сейчас этот стартап, он действительно очень такой хороший, вообще образцовый и для инвесторов, и для белорусских стартапов. Вот. Он, в частности, сейчас, после вот прохождения акселерации очень успешной, они концентрируются на хронической обструктивной болезни легких 3-й степени, то есть у них уже очень четкий фокус, четкий рынок, это рынок Великобритании и Германии, на это тоже есть свои причины. И действительно, вот, на мой взгляд, Юле очень повезло, что она получилась, ну, стартапу были необходимы деньги, и вот Юля стала инвестором этого стартапа. Пытанне ад слухачоў ці хутчэй гледачоў прыйшло, у якіх галінах у вас ёсць экспертыза? Так думаю, людзі хочуць даведацца крыху больш пра вас. А то бок
Про что парады вы даете стартаперам? Да, ну мы уже об Уточнила, этом да. говорили. Да, ну уточню, что это финансовые, в области финансов экспертиза. Бюджетование, Да. фінанси, Бізнес-модель, бізнес-модель. бізнес-план. Ну, але мы задали пытанне, адказалі. Зваротная сувязь гэта вельмі і вельмі важна. Атрымліваецца так, што гэта вас запрашаюць. Не вы прыходзіце да нейкага праекта і кажаце: я тут бачу, што у вас можна што-небудзь падкруціць, да? А хутчэй вас запрашаюць людзі, якія адчуваюць неабходнасць у нейкай дадатковай экспертызе. Здесь тоже по-разному. Постоянно, практически каждый день обращаются, пишут, звонят, либо через каких-то знакомых просят помочь, подсказать, где-то посмотреть проект и дать какую-то свою оценку, либо, может быть, возможно, какую-то помощь. Бывает так, что сейчас, на самом деле, уже много таких, достаточное количество менторских сессий, различных менторских мероприятий проходит, которые объединяются на площадках. Например, вот на площадке Магуру такие менторские сессии проходят, либо различные мероприятия. И тогда уже, то есть, организаторы приглашают в качестве менторов, а туда уже заявляются те проекты, которых хотят получить такую менторскую поддержку. То есть оно либо на тебя лично выходит, либо через какие-то, ну, вот такие площадки, через организаторов. Ну, либо где-то на каких-то мероприятиях видишь стартапы, понимаешь, ну, например, там смотришь, послушал презентацию и понимаешь то, что да, вот здесь я вижу, можно там чем-то подсказать, помочь, и есть какие-то выходы на там, определенный рынок. Ну, здесь тоже так может быть. А вось як гэтыя маладыя прадпрымальнікі рэагуюць на вашыя заўвагі, парады? Я так разумею, што стартаперы — это людзі зацятыя, апантаныя, фанаты сваіх праектаў, і часам яны, я ўпэўнены, могуць не пагаджацца з тым, што вы кажаце. Як тады адбываецца вось гэта ўсё? Вы скажете: ну и ладно. Ці вы все ж таки кажете: ну, хлопцы. Если ни с чем-то не согласны, девчата. значит, просто не сходятся пути. Да, ну, бывает Але так, на нехто самом мае деле. рацию, Вот у меня нехто уже не. тоже так было с одним тоже стартапом, который я не буду называть. К чему То он же самое занимается? было. В какой сфере? Намекни. Туристические, ну, в общем, в сфере туризма. Тоже были советы такие конкретные и предложения помочь с конкретными выходами. И сначала это было как так, ну, в штыки воспринято. Я, в общем-то, не настаивала, но через какое-то время дошло осмысление, что так это же хорошая тема, это же супер, и надо воспользоваться. Поэтому иногда не стоит давить и настаивать, а оно чуть-чуть пройдет время, и стартап поймет, что это были правильные советы. А вот можно я... Не. Нет. Прабач, Юлія. Ну, я тут хочу сказаць, што лепш позна, чым ніколі, але радыйная сетка, яна ўвогуле безлітасная, да, і ўвесь час выпуск навінаў выходзіць у адзін і той жа час, і музычная пауза таксама ўвесь час у адзін і той жа час, таму зараз мы перарвемся літаральна на, я так думаю, 2 хвіліны. Нагадаю нашым слухачам, што гэта стартапніца. Мы размаўляем зараз з Юліяй Кавецкай. Вось, Юлія, дарэчы, что важное, что мы не сказали, что вы выиграли конкурс «Ментор года» в 2019 году. В 18-м. У 18-м, да, в 18-м. 19-й это еще идея. И про это поговорим. Юля, запомни, коли ласка, свое питание. Про 2 хвилины з його почнем. А зараз перерываемся. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа.
Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Пачало скарачацца і насельніцтва нашай сталіцы. За год оно скарацілася на 1145 чалавек. Па стане на 1 красавіка у сталіцы Беларусі жывуць 1 991 600 чалавек. Натуральныя страты насельніцтва ў першым квартале. Гэта перавышэнне колькасці памерлых над колькасцю народжаных склала 689 чалавек. Міграцыйныя страты склалі амаль 500 чалавек. Славакія ўвечары 25 красавіка услед за Беларуссю, Польшчай, Чэхіяй і Нямецчынай прыпыніла прапампоўку расійскай нафты. На мазырскім НПЗ ад неякаснай расійскай сыравіны сапсавалася дарагое абсталяванне, пасля чаго заходнія і ўсходнееўрапейскія краіны пачалі адмаўляцца ад расійскай нафты. Сёння, магчыма, будуць перамовы. Салдата Андрэя Макаеда, які выпаў з акна казармы, вывелі са штучнай комы. Маці 21-гадовага салігарчаніна Наталля Грыцкевіч распавяла Еўрарадыё, што стан Андрэя крыху палепшыўся. Нагадаю, што Андрэя Макаеда прызвалі ў беларускае войска ў восень 2018-го. Ён служыў у 120-й механізаванай брыгадзе, а 13 красавіка яго знайшлі пад вокнамі казармы з прыкметамі падзення з вышыні. У ваенным шпіталі Андрэю зрабілі 2 аперацыі. У штучнай коме ён правёў больш за 10 дзён. Узбуджаная крымінальная справа давядзення да самагубства. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Гэта стартапніца, і мы размаўляем пра ментарства. У студыі Юлія Нехай, як заўжды, рэдактарка bel.biz. Яшчэ раз прывітанне, Юлія. Привет. І у нас у гасцях ментар і бізнес-анёл Юлія Кавецкая. Яшчэ раз прывітанне, Юлія. Буду загадываць жаданні ўвесь астатні час, таму што пытанне задае Юлія, якую я няветліва перабіў у конце минулого эфира. Коли ласка. Да. Я хотела бы спросить, ну вот Паша считает, что это неудачный какой-то вопрос, никто на него не отвечает, но, может быть, ты будешь первой. Да. А сколько стартапов у тебя в пайплайне, и вот как ты с позиции именно инвестора, человека с хорошим таким финансовым бэкграундом, как вот ты оцениваешь стартапы, какие метрики для тебя важны, и ну, какие-то вот такие небанальные лайфхаки, вот твои собственные, помимо там revenue и прочее? Если говорить о конкретных профинансированных стартапах, да, мы об этом говорим. На самом деле, вот в это движение я так достаточно, не знаю, насколько случайно, но вот неожиданно для себя попала, ворвалась в прошлом году, когда создавалась ассоциация бизнес-ангелов, общественное объединение Angels Band, и вот тогда мне, а я уже до этого, в общем-то, в этом стартап-движении очень активно была, но интересно всегда было именно проинвестировать. На сегодняшний день уже вот 2 проекта, в которые поучаствовала своими деньгами, то есть это непосредственно профинансировано, да. Но очень хочется, на самом деле, сейчас еще, ну, есть уже такой вот прям потребность профинансировать новые стартапы, войти в новые проекты. Поэтому сейчас активно ищу те проекты, в которые можно будет войти, отсматриваю презентации. Пока на сегодняшний день вот здесь же должно как бы сойтись, вот ты спрашивала о том, что там бизнес-план оценить, да, здесь же оно все в комплексе должно быть, и сам проект, насколько он интересный, насколько, а что, наверное, может быть даже более важно, чем бизнес-план, это команда, насколько такая серьезная команда с хорошим лидером, вот, которая сможет довести проект до экзита и, ну, в общем-то, развивать и вести за собой всю команду. И вот пока сейчас вот я в поиске таких стартапов, в которые можно именно вложиться своими деньгами, с хорошей командой, с интересной идеей, и когда уже, конечно, всегда хочется, чтобы это не только идея была, да, на какую-то совсем такой, вот я придумал вот такое, пожалуйста,
вложите в меня свои деньги. Ну, хотя бы, чтобы уже какое-то было, чтобы сам фаундер поучаствовал, возможно, там, уже своими какими-то личными ресурсами, сбережениями, либо уже там начал привлекать, собирать команду. Конечно, вот в такой стартап всегда интереснее вкладывать. То бок, калі Ну, і рызыкаваць, безопаснее. так ужо ўсім разам. Каб і не толькі інвестар, але і фаундер нечым рызыкаваў і нешта страчваў у выніку не поспеху. Так? Ну, на самом деле, если фаундер уже понятно, то, что фаундер не у него нету, например, столько ресурсов своих, да, поэтому он уже привлекает сначала бизнес-ангелы, потом фонды идут, да, но если он уже сам настолько верит в свой проект, что своими деньгами вошел туда, хотя бы, теми, которые были, да, там, или, чем-то своим уже принял на себя этот риск, понятно, такой проект интереснее и бизнес-ангелу. Да. А скажи, пожалуйста, вот когда, может быть, появится в публичном пространстве вот подробности по поводу второй сделки? Поскольку пока информации немного. Я і падрабязнасцяў па першай сделке не ведаю, калі шчыра. Первая сделка — это вот стартап Lang Passport. А есть еще второй стартап? Да, это пока не афишируется. Закрытая информация. Закрытая информация, да. Да, у меня еще такой вопрос. Я знаю, что ты входишь в состав рабочей группы при Государственном комитете по науке и технологиям по изменению, по разработке изменений законодательства в отрасли венчурного финансирования. Да, вот, расскажи, пожалуйста, об этой работе и каков может быть план мероприятий на этот год, то есть какие будут изменения? Да, создана такая рабочая группа, в нее входят различные представители как госорганов, так и частных организаций, то есть это все такие наиболее активные, заинтересованные участники, игроки рынка, венчурной экосистемы, те, кто именно заинтересован в становлении нашей венчурной экосистемы в Беларуси. Разработана такая дорожная карта с помощью предложений, те, которые предлагали и госорганы, и частные какие-то организации, то есть что необходимо, например, создать, что нужно упростить, какие новшества в законодательстве, либо что-то изменить, поменять то, что не работает на сегодняшний день, либо из опыта зарубежных стран привнести. Вот все это собрано в такую дорожную карту с конкретными мероприятиями там, на 19-20 год, и в том числе вот в эти мероприятия входит и одно из мероприятий — это Банк развития, проработать возможность создания венчурного фонда при Банке развития, поэтому активно сейчас также работаем над этим вопросом. То есть эта дорожная карта, она включает как изменения, конкретно какие-то законодательные акты, так и какие-то конкретные мероприятия по созданию, упрощению каких-то условий. То есть... Ну, какие изменения могут запланированы, например, на этот год? Там, в общем, 19-20 годы, по-моему, так стоит. Ну, то есть я не скажу сейчас точно там по разбивке именно там на 19 год, на 20 год. Вот, что касается нас, Банка развития, мы у себя в стратегии тоже на 19 год запланировали вот проработку создания венчурного механизма, потому что мы прорабатываем, смотрим, что и видим то, что на сегодняшний день ассоциация бизнес-ангелов создана. Это очень хорошо, то, что работает, и очень много активно участников подключается в ассоциацию, но необходим какой-то дальше такой промежуточный уровень между привлеченными ангельскими инвестициями и уже крупными, более крупными венчурными фондами. Соответственно, вот на вот этой какой-то промежуточной стадии pre-seed или seed необходим, как мы это видим, такой венчурный фонд, венчурная компания. Вот работаем для того, чтобы закрыть эту нишу, вот этот пробел. Когда он может начать работать уже, этот венчурный фонд от банка?
когда он будет создан, для этого необходимо внесение определенных изменений и новых законодательных актов, и это на уровне президента Республики Беларусь. Поэтому, то есть, если будет поддержана такая инициатива на высоком уровне, соответственно, такой венчурный фонд заработает. Вы когда планируете вот я уже сказала, на 2019 год у нас мгм. стоит запланировано проработать этот вопрос. Але мы ж памятаем, вось, напрыклад, з дэкрэтам нумар 8 Александр Лукашенко сам казаў, што ён паўгода недзе ляжаў на стале, яго словы, да, і мы, ў прынцыпе, нават рабілі скриншот падчас таго, як ён гэта казаў, вот такой вот тэчкі, да, якая ляжала ў яго на стале, рэальна, вот побач з ім. Вось, так што это, ну, сапраўды не да Юліі пытанне, процесс может пройти як вельми хутко, Ну, я имела в виду, так и когда конкретно банк планирует растягнуться. это инициировать, собственно. Мгм. То есть, ну, Да, мы слова. планируем, да, в 2019 году, а дальше уже не столько будет от нас Ну, зависеть. понятно, да. А вось вы ў гэтую працоўную групу вы ўваходзіце як все ж таки прадстаўнік прыватнага бізнесу ці як прадстаўнік дзяржаўнага бізнесу, потому что вы як бы атрымліваецца на двух крэслах сядзіце і не апошні чалавек у банку развіцця і бізнес-анёл, што, в прынцыпе, я так разумею, ваша прыватная актыўнасць. И это все просто такой симбиоз, да, ну, то есть получается, что вроде как и в Банке развития у нас нету такого непосредственно направления там венчурного финансирования, да, у нас есть то направление, за которое я отвечаю, это поддержка малого и среднего предпринимательства. И здесь уже больше, наверное, и вместе играет роль моя собственная инициатива и то, что я делаю вне Банка развития, и то, что вхожу уже непосредственно как бизнес-ангел в ассоциацию бизнес-ангелов и в каких-то других активностях участвую. То есть здесь уже и то, и другое, конечно, играет свою роль в то, что я вхожу в эту рабочую группу. А можно у меня еще вопрос есть? Я знаю, что вот ты очень много ездила, знакомилась с другими экосистемами, это и США, и Финляндия, и Израиль. Вот какие инструменты было бы здорово имплементировать в Беларуси для того, чтобы, ну, во-первых, и развивать дальше нашу венчурную отрасль, но и самое главное, увеличить поток стартапов. И, ну, в принципе, этот вопрос, он коррелирует и с твоей работой в рамках вот Государственного комитета по науке и технологиям. То есть вот что уже много чего сделано, но в то же время недостаточно. Вот как увеличить поток стартапов? Здесь нужно, как мне видится, даже вот если по опыту израильской, по израильскому опыту или другие страны, конечно, нужно вообще вот этот предпринимательский дух начинать развивать еще там со школы, со студенчества и повышать с армии. Вот, армии. На самом деле в рамках другой рабочей группы при Министерстве экономики одно из предложений непосредственно моих, это было как раз-таки включить, да, то, что в армии проводить либо какие-то в таком нормальном русле сделать IT-курсы для того, чтобы вот это время, пока Вы сыходзіце з того, что армия все ж таки никуда не поденется. Значит, калі немагчыма, як это кажется, калі немагчыма перамагчы, трэба ўзначаліць. Да, ну либо Значит, я предлагала, да, IT-курсы и, конечно, курсы английского языка. То есть, чтобы английский язык у нас был все-таки не на каком-то таком совсем базовом уровне, а английский язык, ну, для того, чтобы быть успешным стартапом, ну, просто нужен хороший английский для того, чтобы там в любой ситуации ты смог себя презентовать. Без английского, ну, просто у тебя какая бы отличная идея ни была, если ты себя не сможешь так вот за 2 минуты презентовать, то ты никому себя не продашь. Поэтому хотя бы начинать вот с каких-то таких образований, там, школа, институты, для того, чтобы у нас английский язык просто был нормой. То есть, там... Ну, это вообще очень здорово, ведь не секрет, что в Израиле армия — это место для нетворкинга, и потом, когда человек устраивается на работу, не последнюю роль играет, в какой роте, в общем-то, он служил. Ну, у Беларусі таксама армія гэта месца для нетворкінга, але крыху іншыя сувязі завязваюцца. А ў Ізраілі ўсё ж таки я дзеля справядлівасці хочу сказаць, што армія рэальна ваюе, і ну там цяжка.
ну реально цяжка. У прынцыпе у такой сітуацыі складаюцца іншыя сувязі паміж салдатамі. Вось, але там цябе і забіць могуць. Так што ну, я б не стаў безусловно. ідэалізаваць ізраільскую армію. А я так разумею, што вось гэтую ініцыятыву пра англійскую мову з першага класа просто бальзамом на душу вам была, я так разумею. Ну, да. Было выступление Александра Лукашенко недавно, где он сказал, что, в принципе, есть осведомление. Это было как раз подчас наведвання парка высоких технологий, что с первого класса треба учить английскую мову. Я считаю, что это хорошо. Может быть, кто-то будет не согласен, что детей там раньше времени начинают чему-то учить, но мне кажется, что можно чему-то другому не доучить, но английский язык должен быть на очень высоком. Но тут другое дело, как учить, да, ну то есть либо это будет для галочки, он там будет ходить и азбуку изучать, и в итоге к 11 классу он точно так же будет знать... Не знать, да. Вот. А другое дело, это будет на высоком, нормальном, разговорном, хорошем уровне, тогда, да, это супер. То бок скласціся мусіць матывацыя, з якой чалавек. Ну, мне здаецца, што калі школьнік хоча нешта атрымаць у жыцці, нечага дамагчыся, то разуменне таго, што без ангельскай мовы это не атрымаецца ніяк, яно само сабой і прыйдзе. Гэта вельмі проста. Прыйшло яшчэ одно пытанне. Юлія, ці чулі вы дзе-небудзь пра віртуальны інкубатар Faster Capital? Ці можаце пракаментаваць працу гэтай кампаніі? Я так разумею, што звычайна такі пытанні задаюць людзі, якія самі працуюць ну, на тых проектах, про якія пытаюцца. Просто я так понимаю, что захотели рассказать о том. Ёсць віртуальны інкубатар Faster Capital, цалкам верагодна, але, на жаль, я так разумею, што Юлія пракаментаваць яго працу ні адна, ні другая. Я не могу. Да, но теперь мы знаем, что есть такой инкубатор. Яшчэ адно у Юліі ёсць любімае пытанне. Вот колькі гадзінаў за дзень, да? Колькі гадзінаў за дзень вы прысвячаеце таму, каб быць бізнес-анёлам? Колькі гадзінаў за дзень вы прысвячаеце таму, каб быць ментарам? Да, ці вымяраецца гэта нейкімі канкрэтнымі паказчыкамі? І як, на вашу думку, ці вымяраецца ўвогуле паспяховасць такой дзейнасці тым, што ты мусіш нейкі час вылучыць, вызваліць ад іншых заняткаў і прысвяціць менавіта гэтаму? На это, конечно, нужно время, да, то есть, честно сказать, никогда не подсчитывала, да, но мне кажется, что это, ну, как минимум, наверное, несколько часов в неделю занимает в любом случае. Даже посмотреть презентации, те, которые практически каждый день приходят, и дать какую-то обратную связь, это занимает, конечно, времени. Ну, не могу сказать, сколько это каждый день занимает, но в неделю несколько часов точно занимает время. Можно последний вопрос? Можно, да. И не я знаю, что Банк развития вот через партнеров работает, ну, предоставляет кредиты стартапам, работает со стартапами, да. И вот вопрос, учитывая, что ты бизнес-ангел, в каком случае стартапу выгоднее брать деньги у банка? Есть ли такие случаи? И в каком случае бизнес-ангела? Ну, вот сравнить два этих источника финансирования. Ну вот для стартапов, прям если классический стартап, о классическом стартапе говорим, они просто компании, которая только начала свою деятельность, да, просто вновь образованная, но это обычный бизнес. А если говорить о стартапах, не всегда стартапам подходят такие традиционные виды финансирования. Кредит, лизинг, это больше для таких реальных, традиционных бизнесов. А для стартапов это может быть на начальной стадии получение какой-то небольшой суммы для того, чтобы какой-то первоначальный такой капитал дать толчок. Да, какая а потом, сумма все-таки? Ну, я думаю, что это может быть там 10, 20, 30 тысяч, ну, если в эквиваленте в долларах, например, говорить, да, дальше уже понятно. То есть кредиты, и они не столько интересны не для стартапов, потому что там необходим залог, то есть обеспечение. У стартапа, ну, то есть, да, на какую-то небольшую сумму, может быть, там, собрать по друзьям машины в залог отдать, либо еще что-то, а дальше нет обеспечения, нечего отдать банку в залог, а банк не может без обеспечения предоставить кредит
кредит, потому что там создание резервов и свои процедуры. Поэтому, конечно, там уже стартап привлекает бизнес-ангелов, и дальше идет финансирование венчурных фондов и так далее. І на гэтым мы сканчаем. Гэта была стартапніца. Пачуемся ў наступную пятніцу, сябры. Спасибо. Спасибо.